Ну что, всем привет, привет из Крыма, привет вот Цей Георгия. Мы с Марушкой вышли вот прогуляться. Не дыши мне в ухо. Просто смотри сюда, чтобы они нам лайк поставили. Мы с Марушкой вышли прогуляться, проверить, растут ли шампиньоны, да, понасобирать чуть-чуть, чтобы пиццу приготовить. И заодно вам показать, как выглядит купель на Георгии. Я там дальше ее под музычку вам просто поставлю. Как бежит водичка, сделаны вот эти все столики, где можно прийти, чуть-чуть попить, омолодиться, оздоровиться, сразу 5 лет скинуть. Поэтому мы с Марушкой такие красивые, потому что ходим постоянно. Заодно насобирать грибов, показать вам погоду, как всегда, какая в Крыму. И привет из Крыма. Смотрите, вот как у нас хорошо в Крыму жить и даже в октябре. Сегодня вот такой ветерок немножко прохладный, но солнышко. Курточки еще мы не носим. Марушка еще вообще только в своей легенькой шубке ходит. И что, покажем еще вот как делают вот эти вот беседки. Место отдыха Тавшан. Это вот там вот. Вот там вот все под Георгием. Такое туристическое место. Вот такая клевая беседочка у подножья. Видите, нельзя тут жечь, пить. Если бы еще нарисовали, что нельзя есть мясо, вообще было бы прикол. И мангал. Такой можно себе пожарить или под казан вон поставить. Мара проверила, говорит, все хорошо. А там вот выше будет купель и подъем уже на сам Георгий. Привет из Крыма. Вот такие туристические места у нас оборудуются. Уже такие более цивилизованные. Не дикая природа, а такое, прям такое. Можно прийти на Георгий, всегда тут пожарить что-то. Рядом скоро будет купель, вот ее строят. Родник заодно попить, посмотреть на вот эти красивые виды и прогуляться. А мы с Марой заодно насобирать грибов. Привет из Крыма. Скажи подписчикам привет из Крыма, а не лайк. Полянка, это мята. Вот тут выше вот родник, и чуть ниже, если спускаешься, вот эта вода течет, и она питает вот эту полезную вещь. Шиповник, мята. Если вам нужны эти здоровые вещества в организм, приходите на купель. Запах вкусненький. Если запах чую, значит, меня вот этот вирус не берет, потому что ходим на купель, гуляем по горам.